Мы сегодня шли по лесу и нашли вот такое деревище. Это береза. Древняя, похоже. И вот здесь вот у нее кап. А вот здесь, смотрите, черное все вот это вот. Видите, да? Вот это все черное. И вот тут вот все черное внутри. Наросты такие огромные, вот это вот все черное. Как будто бы выжжено. И они вот мягкие такие вот. Вот они снимаются прямо. Вот так вот черные. Я так понимаю, это чага. Кто может, подскажите. Я вернусь, срежу ее. И здесь пару килограмм, наверное, можно набрать. Вот здесь вот внизу. Опять же, вот. Огроменный нарост просто, вот он. Черный такой. Легко отнимающийся. Вот живая она, не живая, другой вопрос. Но на вершинке не видны листья. Если бы она была нынче погибшей, скорее всего остались бы листья. А листьев не видать. С этой стороны ничего не видно. Ну-ка, сейчас обойду ее. Пробую. Ой! Ну вот, с этой стороны тоже вот в трещине огромные черные наросты. И вот кап вот этот огромный. Так или это вышедшая чага получается, или непонятно, в общем. Размер вот сами представьте себе. Вот у меня рука. Вот все ствол березы. Он просто огромный. Огромных размеров. Снега у нас почти по колено. Ну как бы даже не почти. По колено вот. Видели здесь следы. Сначала чьи-то, я думал, волчьи. Но для волка мелковатый. Думал собачий, но думаю, откуда тут собаки взяться. А потом, спустя какое-то время, человеческий след нашли. Так что, скорее всего, собачий. Мы будем двигаться дальше. Вышли сегодня в лес, незнакомый совсем. Вот это место я не знаю. У нас тепло сегодня, все хрустит. +1. Ночью дождь шел. Вышли на старую заброшенную дорогу. А это уже рядом с домом. Я думал, что до нее еще дальше гораздо идти. Алексей провалился куда-то. Выгребай давай. Так, иди вон по этой, повыше где. Старая дорога, прикольная. Я теперь найду эту дорогу, как если чагу, если это чага. Но я думаю, чага. Потому что я теперь как бы сориентировался, где это на березине стоит. Какая красота сегодня опять. Камера у меня сегодня дешевская опять. Разожгли костерок. Сейчас будем готовить чай с шаньгами, с картофельными. Так, что-то фокуса нет. Сейчас попробуем сфокусировать. Для многих-то это, конечно, кошмар. Пить снег. Печевины снега. Одно неудобство просто то, что приходится часто подкидывать, снега добавлять. Так, все замечательнейше. Гала. Снежок топится. Хорошее настроение. Сразу видно. Да, кстати, вот что еще интересно показать можно. Нашли березину. Вот она такая большая, старая, уже засохшая. Но интересно-то что? Она пропилена, видите, насквозь. И здесь насквозь. Хотя, только я не знаю, почему так сделали, но она тут же повалилась, вот, и
встала на ель. То есть, ну, тут ясно было, что она сюда пойдет падать. Шансов-то вообще не было. Зачем загубили березу, непонятно. Тут тоже что-то почему-то спилено. Нашли железяку большую какую-то. Там бурелом. А так вот с двух сторон такие небольшие поля. Вот такой выходной сегодня. Немножко втопили по лесу, по тайге, по буреломам, по оврагам, по незнакомым. Нашли интересную березу с чагой. Вышли на знакомую дорогу, прошли по ней немного и вот решили чай попить. Хотел найти немного осины молодой, коры бы добавить в воду. Это как, ну, легкий антисептик. Вот. Что-то не нашел, все старые тут, огромные или мертвые. Даже не мертвые там нет, огромные, просто старые. Ну, немножко елки положим, подезинфицируем водичку. Хотя тут вроде как бы нечего дезинфицировать в снегу-то. Лыжи здесь одевать бесполезно. А лыжи мне подарили. Вот. В таких условиях пешком тут ходить. Алексей повесил почему-то котелок. Плохо горит сегодня. Совсем тяги нет. Мы еще в такое место зашли укромное от всех сторон. Поэтому плохо тянет. Ну, нормально. Сейчас чай будем заварить. Рыбасно. Нормально. Шаньга греется. Можно было, конечно, за пазуху положить, пока шли, но так приятнее, это во-первых. Во-вторых, я пока разогревал, пока заводили костер, неудобно было бы работать. В общем, отличнейшее. Там чаек заваривается. Поглощение ледяной жаньги происходит. Прокоптим сейчас заодно же. Чай готов. Вкуснейший. Чай с кусками пихты, по-моему. С веточкой елочки. И из пакетика чая. Отличнейший. Тонизирующий, витаминный. А еще, да, кстати, еще и с водой талой. Снежный, обалденный. Пирог догорает. Чай допивается. Как вам чай? Отличный. Котелок висит с остатками чая. Пирожок с мясом и шанишка с картофелем съедены. Скоро будем собираться. Натоптали здесь. Намусорили. Ну, намусорили только экологически, чистым материалом. Такой вот быт. Сейчас будем двигать в сторону дома. Почти вышли к деревне. Прогулка получилась недолгая и не длительная по расстоянию, но приятная. Хорошо провели время, пару часов с половинкой. Следов всяких насмотрели. В основном собачьи, человечьи, лисьи, наверное, мышьи, может, лягчи.
кедр похож.